Вся татарская история в одном подкасте. Лекторий «Миллиард татар». Благодарю вас, что вы все пришли. Мне всегда очень приятно видеть знакомые и незнакомые лица. А сегодня вдвойне приятно видеть и девушек, и парней, молодых мужчин. Спасибо, что проявляете интерес. Проявляете интерес не только той самой ювелирке, бижутерию, хотя татары носили тоже и бижутерию, и не бижутерию. Вот я, например, сегодня не в металле, а в пластмассе. Но это тоже особенность, которая влияла всегда на определенный период и на временные различия. Я вам хочу сегодня рассказать не только об украшениях, а вообще о том, какую они роль играли в жизни татарской женщины в любом ее возрасте, от маленькой девочки до пожилой женщины, и в жизни мужчины, и вообще играли ли какую-то роль украшения в жизни татарского мужчины. Вот сегодня она играет роль или нет? Как вы думаете? Мужчины носят украшения? Носят. А могу отметить такую особенность, что исследователи еще с конца XIX века активно начали изучать народы Поволжья и писали, что как раз-таки именно татары отличаются тем, мужского пола, что очень ухаживают за собой. Они не только практически каждый день бреют голову, потому что они достаточно часто брили голову, подстригают свои усы, но при этом еще очень любят носить модные для того времени украшения. А вот какие были модные, а какие нет, я вам расскажу чуть позже. А хотела бы я начать именно с строк одного татарского поэта XIX столетия, который еще родился в XVIII веке, Габдел-Джабар Кандала. «Время поможет рубины найти». Вроде бы такая как непонятная, вполне запутанная фраза, но в ней очень интересные моменты скрыты. Кажется, что все самое интересное было где-то там далеко. Но на самом деле это было не там далеко. Это сегодня есть наше настоящее. Потому что украшения мы носили как и тогда, так носим и сегодня. И хотела бы начать, наверное, с наиболее ранних украшений, конечно же, женских. Кто из вас знает эту милую даму? Татарскую женщину. Очень часто ее называют Сюмбике. На самом деле, кто был на прошлой лекции, наверное, слышал по поводу того, что я говорила, что, скорее всего, Сюмбике была не в подобном головном уборе, а он был немного другой. И вопрос в том, что какой головной убор носила замужняя женщина, а какой незамужняя. Но это вы можете послушать в лекции, которая выложена в открытый доступ. Сегодня же мы поговорим не о головных уборах, а поговорим об украшениях, которые украшали вид татарской женщины, наверное, в XVIII-XVII столетии, то есть чуть ранее, чем и сегодня будет основная часть нашей лекции. Интересно отметить, что как бы много мы ни говорили об украшениях в целом, достаточно много сохранилось именно в археологических материалах и очень мало понятного в обыкновенных этнографических материалах, что касаемо более раннего периода. То есть мы, например, знаем, какие были украшения в период Болгар-проживания, Золотоордынский период, но практически не знаем, что было в XVI и XVII столетии. С чем это связано? Дело в том, что в более ранний период у нас активно ведутся археологические раскопки, то есть именно более раннего периода. И там достаточно много именно фактического материала. Но одна беда в чем? Материала много, но нет всегда полного понятия, как его носили. А в более поздний период материала меньше, но есть изображения, есть музейные коллекции, которые нам дают возможность понять, как же оно было на самом деле. Вот такой временной парадокс. Одни из самых ранних украшений, которые именно характеризуются татарским населением, сохранились в фондах Российского этнографического музея и, безусловно, нашего Национального музея Республики Татарстан. И обратите внимание, в нижней части находится очень интересное височное украшение под названием сурга. Оно сохранилось в единственном экземпляре. Оно, скорее всего, крепилось именно к конусообразному головному убору височной части и спускалась в нагрудную. Состояла из цепочек и небольших подвесок, выполненных в технике филиграни. В более поздний период сохранились подобные украшения, но они были чуть короче и были как подбородочные перевязи. Такого длинного, объемного уже варианта не сохранилось в XIX столетии. Если обратите внимание на изображение, то увидите, что у этой дамы есть еще и налобная повязка. И эта налобная повязка выполнена полностью из металла. Да, действительно, опять-таки в единственном экземпляре в фондах Российского этнографического музея сохранилась подобная повязка, называется буаш хаситеси.
Необходимо понимать, что вот два вида этих украшений, конечно же, характерны были именно для знати. Понятно, что в сельской местности повседневной жизни подобные украшения не носили. И поэтому их осталось очень мало в целом, и они характеризуют более ранний период ювелирного искусства. Если мы перейдем к следующему варианту, то мы здесь увидим моего любимого художника Карла Федоровича Гуна. Почему моего любимого художника? Потому что именно у него в большом количестве представлены изображения костюмного комплекса как городского, так и сельского середины XIX века, а именно 60-х годов. В чем же плюс? Мы здесь с вами можем увидеть вроде бы примерно одинаковые элементы одежды, но при этом они смотрятся совершенно по-разному. Вот в данном варианте представлен именно городской костюмный комплекс. Все та же самая рубаха показана, головной убор колфак, камзол. А вот в следующем варианте мы с вами уже увидим сельский вариант. Причем там показан как чуть левее. Это у нас повседневный образ с платком, а правее уже праздничный. Так вот, обратите внимание, в праздничном образе есть головная повязка укащащак. Не путайте с цветком. Данные повязки могли как полностью быть пришиты к головному убору, а именно к колфаку, так носились и отдельно. Причем интересно отметить, подобная золотная бахрома укащащак носилась как казанскими татарами, так и татарами кряшенными, при том, что она потом присутствовала и в костюмном комплексе у ряда финно-угорских народов. Так, например, тот же самый колфак, колфак носили и удмурты. Притом, прошу обратить ваше внимание, при кажущемся такое разительно отличие с первым изображением и со вторым, основа одна. То есть тут присутствует та же туникообразная рубаха, по крою идентичная. Только тут у нас вала на нижней части, а при этом он мог быть чуть выше, мог быть полностью отсутствовать. В городском и в сельском варианте не отличались. Самое главное было отличие – это в используемых материалах. Безусловно, это касалось и украшений. Люблю эти булавки, щелбор, которые в достаточно большом количестве сохранились в музейных коллекциях, и почему-то о них очень часто умалчивают, не рассказывая. Скорее всего, это связано с тем, что для казанско-татарской традиции они были не характерны. Почему? Потому что они служили прежде всего для закалывания тастаров. Тастар – это полотенцеобразный головной убор, который в большей степени сохранился у мишарей и у татар-кряшен. Когда рассказывают о щелбор, то прежде всего в рамках истории именно мишар и татар-кряшен. Но я не могла сегодня не рассказать о щелбор, в связи с тем, что я их очень люблю. Мне кажется, для современных девушек покрытых это очень удобная булавка, которая будет показывать и твою идентичность. Сегодня мы с вами будем следовать определенному принципу. Какому принципу? Мы начинаем с головы. То есть у нас с вами были головные украшения, мы начали с повязки налобной, у нас было височное украшение. Конечно же, к головным украшениям у нас относятся и те самые шумящие подвески щулпы. Щулпы были разнообразны по исполнению. Это могли быть и обыкновенные монетки. Обратите внимание, здесь как раз у того самого моего любимого художника Карла Федоровича Гуна показана маленькая девочка, у которой в косы вплетены небольшие щулпы, состоящие из одной или двух монеток. Но при этом, если мы с вами посмотрим далее, мы увидим, что щулпы были также разнообразны. А в чем их было разнообразие? В том, что они могли бы состоять либо из одной монеток, либо из нескольких частей. Причем щулпы могли быть и составные, то есть подвесок могло быть от 1 до 3, а также, если мы посмотрим в следующем варианте, они могли быть соединены небольшим коромыслицем, куэнделек щулпы. Но они были достаточно тяжелые. То есть понятно, что на одну косу их не подвесишь. И чаще всего их носили либо прикрепив к 2 косам, либо к другому девичьему украшению, тезме, накосному, к нижней части самого накосника. При этом в связи с тем, что там было, кроме еще этих щуп, разнообразные подвески, бляхи, монеты на тканевой основе, безусловно, они достигали достаточно высокого и большого веса. Поэтому, когда их крепили к косе, их могли подвязывать либо вот здесь, вот в нижней части головы, подводя наверх, либо подводя наверх и вниз под подбородочную часть, тем самым, чтобы снизить вес и давление на голову. Перейдя далее, мы с вами как раз-таки увидим те самые тезме или щащтенкесе, девичьи накосники, которые скрывали всю косу, в отличие от щулпы.
Причем необходимо отметить, что именно тезме или шештеткансе это были все-таки больше, даже не больше, это были девичьи украшения. А вот шубы носили как маленькие девочки, так и взрослые женщины. То есть такие моменты тоже необходимо не забывать. Обратите внимание, тут показано 3 тезме, 3 девичьих накосника, и у каждого этого девичьего накосника в верхней части, получается, у нас нижняя часть показана, то, что у нас находится внизу косы, а вот слева наверху то, что находится наверху косы. И чаще всего это были либо небольшие бляхи, ювелирные бляхи, либо коранницы, где могли быть какие-то извлечения из Корана, либо охранительные записи, которые помогали девушке в этом мире. Вообще необходимо понимать, что очень часто украшения нанесли, безусловно, конечно, декоративный характер, но и к тому же они несли и охранительный. То есть как бы они охраняли своего владельца. Тут, конечно же, разные предыстории. Кто-то считает, что это чисто такой религиозный аспект, кто-то считает, что это не только имеет отношение к религии, но и больше к язычеству. И вот мы сегодня с вами, когда вот будем узнавать об украшениях, будем смотреть с разных сторон, где у нас религия, где ислам, а где языческие корни прослеживаются в украшениях. Пройдем далее. Понятно, нам необходимо с вами увидеть, как же эти украшения выглядели. Если мы с вами поняли, как вплетаются в косы щёлпы, причем маленькие и большие, мы с вами должны понять, как же выглядели на живой девушке то самое тезме. Причем в чем отличие тезме от чештенкесе? В данной ситуации на обеих девушках одна из них модель, которая была сфотографирована в Национальном музее, думаю, в конце 90-х годов, а вторая тоже модель, но нарисована Карлом Федоровичем Боном в 1860-х годах. Тезме состояла из 2 полос ткани, которые были соединены перемычками. И на эти полосы ткани нашивались монетки, либо бляхи, которые имитировали эти монетки. В нижней части могли быть подвески в виде щуп, каких-то небольших блях также, причем они могли быть в единичном либо в нескольком количестве. А шештенкесе представлял собой цельную полосу ткани, на которую нашивались либо каури, либо кораллы, либо те же самые монеты. И считается, что это более архаичный вариант. Если мы с вами вспомним Георги, я думаю, скорее всего, много слышали. Может быть, и не знаем, кто такой, но это был исследователь в 18 столетии, который ездил в экспедиции. И у него было одно из первых изображений татарской женщины. И вот как раз в вид спереди, вид сзади, вообще очень часто профессиональные художники этнографической школы рисовали татарских женщин, и не только татарских, вид спереди и вид сзади, чтобы было понятно, как же выглядит костюмный комплекс с разных сторон. И вот как раз-таки он один из первых показал шештенкесе. И считается, что шештенкесе носили с конусообразными на твердой основе головными уборами, а уже тезме появляется только в 19 столетии. Когда мы говорим о головных украшениях, безусловно, необходимо понимать, что без серёг мы никуда. И чаще всего наиболее классической формой татарских женских сережек считается именно вот в данном варианте миндалевидные. Но необходимо понимать, что еще в начале первой трети, наверное, 20-го столетия Николай Воробьев, этнограф, советский этнограф, писал такую мысль, что у татар не существует своих традиционных, народных, как он писал, национальных сережек. Почему же он так считал? Считал он так, потому что в сельской местности были распространены не такие миндалевидные, а миндалевидные тоже носили, но в праздничном варианте, а более простые. Наиболее архаичный ранний вариант татарских сережек считается в виде знака вопроса. То есть небольшой металлический прутик, изогнутый знак в виде знака вопроса с небольшими камушками, нанизанными на него. И те же самые одинцы, двойницы, тройницы, которые были характерны и для славянских, и для финно-угорских народов, также носило и татарское население. Тогда возникал вопрос, а что же является татарским? Какая та вот классическая ювелирная школа, которая была характерна для татар? И вот впоследствии исследователи, в частности, Светлана Владимировна Суслова, этнограф, уже корифей, до сих пор работает в нашем отделе в Институте истории, написала свою диссертацию как раз-таки по украшениям. И именно она первая обратила внимание на то, что именно вот этой формой миндалевидной характерной для татар. Именно это их ювелирная школа. Причем подобные миндалевидные серьги носили казанские татары, татары Кряшины,
Финно-угорские народы точно так же присутствовали. Почему? Потому что активно покупало население и других народов, видя такие красивые по исполнению серьги. В чем же их особенность? Это тонкая изящная филигрань, состояла чаще всего из двух небольших основ, то есть небольшой маленькой, листообразной нижней, с разным количеством подвесок. Камни могли присутствовать как в самой серьге, так могли и не присутствовать. А если мы с вами посмотрим следующие варианты серег, как раз таки, тут у нас уже изображение похоже на руку Карла Федоровича Гуна, но это Верещагин. Его друг, с которым они вместе ездили, как раз-таки в Елабугу и в близлежащие селения, точно так же рисовал татарскую девушку. Я не могла пропустить такое красивое изображение с теми самыми миндалевидными сережками. Тут, к сожалению, не очень хорошо видно, но если вы зайдете ко мне на страничку, то там увидите как раз-таки это изображение в более лучшем качестве. И у него показаны эти миндалевидные серьги, которые обычно носили молодые девушки, женщины, фертильного возраста, то есть та женщина, которая еще могла родить ребенка. А женщины более старшего возраста, старухи, проще говоря, носили обычно простые, менее нарядные серьги, более лаконичные. Обратите внимание, вроде та же самая миндалевидная серьга, но при этом уже с другим декором. Очень часто могли в качестве подвесок использовать и монеты. Вообще необходимо понимать, что монеты очень любили. Любили не только татары. Вообще в Волго-Урале разные народы использовали в качестве декора, в качестве украшения монеты, причем разного достоинства. Порою в музейных коллекциях или в частных коллекциях находятся украшения, где представлены монеты не то что допетровские, а еще и болгарского периода. То есть там можно найти столь ранние по производства монеты, что не всегда их можно даже обозначить с какого точно периода, потому что они стираются, и непонятно, что там было написано. То есть из поколения в поколение они передавались и оставались в качестве реликвии в семье. Но понятно, что когда мы с вами придем в музей, в Национальный музей, когда там будет проводить экскурсию, первым делом расскажут о тех самых кудрявых екатерининских рублях. Очень любили крупные монеты хорошего достоинства, потому что они были с высоким составом серебра. Вообще, из чего же готовили татары украшения, изготавливали? Это было серебро. Но мы с вами, скорее всего, мы с вами все знаем, а может быть и не знаем, сейчас расскажу. Серебро, как металл, очень мягкий. Понятно, что чистое серебро использовать нельзя при изготовлении украшения. Туда нужно добавлять еще какие-то металлы. И обычно это был цинк или медь, или вместе. То есть серебро легировали, делали его более плотным, чтобы оно держало форму. Также могли для изготовления украшений использовать лом. То есть это какие-то остатки металла, любого металла, либо тех же самых монет, просто вместе сплавляли и делали уже новые украшения. Когда мы говорим об украшениях, необходимо также и понимать то, что украшение украшению рознь. Например, если мы посмотрим далее, то мы здесь с вами видим серьги, которые, скорее всего, носили более зажиточные татарки. Почему? Потому что там при изготовлении в большинстве из них используется тонкая филигрань. Например, в сельской местности это могли быть более простые формы. Чаще всего это литье или чеканка. А если более дорогие украшения, то там филигрань. Угодчатая, плоская, с обилием разнообразных камней. И, например, необходимо отметить, если мы с вами посмотрим в музейных коллекциях, то, например, в некоторых украшениях присутствовала даже проба. То есть это был профессиональный ювелир, который закупал официально серебро, из которого изготавливал украшения, ставил свою печать. Там была проба, но это характерно не для всех украшений. Более простых украшений там непонятно даже процент содержания серебра. Там могло быть настолько его мало, что это уже было не серебро, а какой-то другой сплав металла. Здесь показана милая девушка, это я, чуть моложе, в, кажется, как будто бы обыкновенных русских серьгах, бабочках. Но необходимо понимать, что существует такой термин, как бытование. Зачастую понравившиеся серьги закупали на ярмарках, которые были характерны для другого народа, тут в качестве именно как раз-таки русские серьга, бабочка, которые носили татары. И, например, в том же самом Российском этнографическом музее присутствует очень много украшений, которые кажутся совершенно не характерны для татар, но при этом они были закуплены у татарок. И это было свойственно для всех народов.
Все женщины любили украшения, и у них папеньки, когда уезжали на ярмарки, на заработки, могли покупать украшения, которые изготавливались представителям других народов. И потом они привозились и носились у живых семей, и могли передаваться из поколения в поколение. Мы с вами плавно опускаемся ниже. То есть мы с вами поговорили о головных украшениях, которые исключительно носили на голове, а теперь мы с вами поговорим именно о шейном украшении. Это ойщик, лунница. Интересно отметить, что, в принципе, это тоже один из ранних элементов украшения. В более поздних вариантах не присутствует. Всего на данный момент хранится 3 ойща. Это в Российском этнографическом музее 2 экземпляра. Вот недавно я была в Тобольской, видела еще последний, 3-й экземпляр. Причем, что он достаточно крупный. То есть вот в данном экземпляре ойщик, она достаточно миниатюрная лунница, полностью выполнена из металла, а в Тобольске она, наверное, практически полностью закрывает грудь. То есть настолько объемная по исполнению. В более поздних вариантах они перерождаются в те самые муинса, или как у кряшен, то макса. То есть небольшая лунница на тканевой основе, в которой нашивались монеты, кораллы и любые другие небольшие ювелирные бляхи. Было характерно больше все-таки для сельского населения, в городской среде подобные украшения не носили. Но не только у айщак носили татарские модницы. Безусловно, носили и обыкновенные цепочки, ожерелья, причем они были очень разные по исполнению. Они могли быть из камня, они могли быть из металла, то есть обыкновенная цепочка разного плетения. Могла быть цепочка вместе с монетами. Причем не всегда это была настоящая монета, могла быть и имитация монеты. А могла она и перемешиваться бусинка, монетка, бусинка, монетка. Причем, чем дороже украшение, тем сложнее оно было по исполнению. Например, мы здесь с вами видим украшение вот с правой стороны. Это уже тонкая филигрань, где используется ряд камней разнообразных, которые могли себе купить только зажиточное население. Понятно, что население это были чаще всего полудрагоценные камни. Например, в Якашилбаре в городском исполнении могли использоваться даже рубины, могли использоваться изумруды. Причем изумруды любили. Но, например, в сельском украшении мы это никогда не встретим. Как раз-таки хотела показать подвеску Причем это не подвеска, это ожерелье. Он напоминает собой Якашилбаре, о котором мы с вами чуть позже поговорим. Вот если я показываю ранние варианты, помните, я вам говорила, как раз цепочка вместе с монетками, либо полностью из разнообразных камней бусинки. Причем необходимо понимать, что бусы остались не только в 19 столетии, где-то далеко. Помните, все наши бабушки, Эбилер, Энилерде, то есть у меня, например, и тетка родная, и Девани, они всегда ходили с бусами. Причем бусы были разнообразные. Не могу сказать, что в советский период ходили в металлических бусах. Чаще всего это были камень или тот же самый янтарь. Янтарь очень любили, считалось, что он имеет целебные свойства, которые полезен для организма. И тут мы с вами плавно переходим к одному из любимых моих украшений – Якашилбаре. Благодаря нашим современным мастерам, в частности, Ильдара Гатауллина Измелих Хаситай, который начал их штамповать на 3D-принтере. Первое время я была возмущена, мне казалось, все, традиционная культура теряет свои корни. Потом я поняла, что 3D-принтер, на самом деле, это не так плохо. Многие молодые девушки, маленькие девочки узнали о таком ювелирном украшении, как Якашилбаре. Так в чем же его особенность? Мы столько о нем говорим, и вот я говорю, что это мое любимое, но до 19 столетия его как такового не было. О нем ни один исследователь, который писал о татарах, не упомянул ни разу. Ни Георгий, ни Лепехин, ни Невзоров, который рассказывал о казанских татарах. Как будто бы и не было. И вдруг, как черт из табакерки, он появляется впервые в описании Карла Федоровича Фукса, что да, действительно, татарки носили. И тут возникает вопрос, а откуда же оно появилось, это украшение? Светлана Владимировна Суслова высказала мнение, что, скорее всего, оно имеет финно-угорские корни. Вообще необходимо понимать, что наш регион тем и хорош своей политничностью, что у нас активно идет взаимовлияние. То есть финно-угры носили часто тюркские украшения, а в частности татары и чуваши носили финно-угорские украшения. И все это уходит вглубь веков. То есть в 10-е, 9-е столетия это все идет наслоением в болгарский период, а потом, когда Золотая Орда приходит, наступает ее время, там уже появляется влияние и Востока.
и Китай, и все это вместе накладывается в технике изготовления украшений и сам вид этих украшений. С другой стороны, например, если вы поищете в интернете, то вы найдете такое украшение, как гердан у дунайских болгар, которое очень напоминает то самое япа-чалбары или воротниковую застежку. Понять сейчас на данный момент невозможно точно, финно-угорские ли корни или нет. Но, скорее всего, все-таки подобного типа украшения они были. Если мы с вами посмотрим чуть далее в следующем файле, здесь наиболее такие развитые, богатые формы, вернемся потом к более ранним вариантам. Обратите внимание, современные девушки, когда носят япа-чалбары, у них остается только вот сама застежка и подвески. Но нету вот этого ободочка тканевого, который давал то тонкое, плотное прилегание именно к шее. То есть как воротничок своеобразный. Сейчас осталась только застежка, подвеска и цепочки. Но это немного неверный вариант ношения япа-чалбары. Если мы с вами перейдем к следующему файлу, то мы увидим вот с левой стороны тут ранний вариант, именно гривноподобный, благодаря чему Светлана Владимировна Суслова сделала выводы, что, скорее всего, это имеет именно финно-угорские ранние корни. Что интересно, у япа-чалбары было разное количество подвесок, от 1 до 9 примерно. Самые часто встречаемые варианты – это 5. Когда я пришла работать в Национальный музей, мне было тогда, по-моему, 22, я услышала, что от 1 до 3 носили незамужние девочки, а от 4 до 9 носили замужние женщины. Это неверно. Это миф, который создают порой экскурсоводы. Ну, возможно, да, красиво звучит, но разницы в количестве подвесок не было никакой. Скорее можно найти, знаете, в чем разницу? В более ранних вариантах было 5-9 подвесок, а уже в более поздних вариантах, ближе к концу 19 столетия, во-первых, япа-чалбар становился совсем маленьким, и чаще всего было от 1 до 3 подвесочек. Когда мы говорим об украшениях, не только о ювелирных украшениях, потому что необходимо понимать, что татары носили разнообразные украшения, и очень часто они были на тканевой основе. И тут перед нами изю, верхний нагрудник, который татарская женщина надевала поверх рубахи. Вообще нагрудника было 2. Нижний нагрудник укрякща, который прикрывал как раз-таки голое тело, и верхний нагрудник изю, который носил декоративный характер. Тканевая основа, на которой нашивались разнообразные ленты, шелковые, позументные, а также нашивались бляхи. Когда я читала в том году лекцию у дочки в школе, я 3 раза сказала бляхи, и мне дочь сказала, что я опозорила ее перед классом. Надеюсь, я вас не опозорила сейчас, потому что я не знаю, как по-другому сказать данный элемент. Вообще необходимо понимать, что бляхи были очень разнообразные по форме. Они могли быть круглые, прямоугольные, квадратные, звездчатые, восьмиугольные. И это разнообразие отражалось и на том, как они использовались. Небольшие, чаще всего круглые прямоугольные бляхи нашивались на изю, а уже другой, более сложной формы нашивались на хасите, о котором мы поговорим чуть позже. Часто могли на изю нашивать на какие-то небольшие бусинки, памятные вещи. Причем необходимо отметить, как на изю, так и на хасите нашивалось. То есть оно носило такой, можно сказать, даже чисто обережный характер. Считалось все то, что относилось к твоему роду, но это тоже, опять-таки, мы с вами фантазируем в данный момент. Мы предполагаем, почему это нашивалось. Необходимо понимать, что очень часто современные исследователи накладывают свой современный опыт и считают, что оно могло быть так. Но так ли оно это было, мы не знаем точно. Это только наше предположение. Пойдем далее. И вот то самое хасите. А хасите тоже в последнее время все узнали. Но могу сказать, что хасите тоже было очень разнообразное. Хасите роз. Как бы вот мы с вами масло масляное. До этого минут, наверное, 15 назад я вам говорила о Георгии. Как раз-таки вот в его издании присутствует вот эта милая казанская татарка. Но вообще необходимо понимать, что эта милая казанская татарка, скорее всего, и не казанская. Тут вообще существует очень много споров по поводу того, кто же был первым, кто изобразил эту женщину, кто был вторым, и вообще относится ли это к Казани из-за Казани. Скорее всего, нет. Но тут уже как раз наш с вами пытливый ум подразумевает то, что, скорее всего, определенно характерные для одного периода элементы костюма
присутствовали в разных регионах проживания татар. Безусловно, была одна и та же форма рубахи, которая очень долго сохранялась, примерно схожие головные украшения и, конечно же, не только головные украшения, но и перевязи. И вот, обратите внимание, тут перед нами совершенно, наверное, нетипичная по форме перевязь хасите, потому что здесь присутствуют, во-первых, нашитые бусины, а бусины они непростые, это речной жемчуг. Как ни странно, почему-то об этом в последнее время не так часто говорится, но татары жемчуг любили. И он присутствовал в достаточно большом количестве в их украшениях. Мы это с вами потом увидим на примере даже тех же самых браслетов. Подобная форма, она считается наиболее ранней. Это экспонат из Кунсткамеры, а именно в Кунсткамере сохранились предметы, которые были привезены туда в XVIII столетии во время экспедиции, организованной Академией наук. В других музеях подобных форм хасите не сохранилось. Есть изображение как раз-таки у Георгия подобного типа, вот этого небольшие нашитые бусины жемчуга. И ранние работы, где якобы изображена сюмбике, то есть начало XIX столетия, там тоже подобные формы показаны в хасите, где присутствует жемчуг и небольшие подвески. Если мы с вами пойдем чуть далее, то мы увидим, что хасите не всегда было из ткани. Более ранние варианты, они все из металла. Причем, что наибольшее количество металлических хасите сохранились именно в Национальном музее. Почему же они из металла? Скорее всего, это связывает с тем, что оно носило все-таки более статусный характер. То есть это было статусное украшение, показывающее то, что перед вами зажиточная дама, что она себе это может позволить. И уже в более поздних вариантах появляются те самые охранительные элементы. Появляется небольшой карманец, куда складывается Аль-Коран, либо какие-то изречения. И появляется множество элементов, которые как бы охраняли носительницу от сглаза. То есть вот тут интересно отметить, что в хасите было два полярно разных взгляда. Это вроде бы и религия ислам, когда у тебя изречение из Корана, но при этом и раковины каури, небольшие бусинки, либо веточки, которые тебя охраняют от каких-либо злых духов. То есть такое тоже в традиционной культуре присутствовало. Посмотрите, это уже более поздние варианты. Но что интересно отметить? Мы с вами же, конечно, видим наиболее парадные, где множество ювелирных блях, небольших нашивок. Но при этом возникает вопрос, а кто его носил? То есть какой возраст? Например, Фрида Лутфуллина Шарифуллина, когда описывала касимовских татар, она рассказала о таком обычае, когда молодая невеста входила в дом своего супруга, ей подкладывали как раз-таки на подушку хасите, она на него наступала. То есть она получала право носить его. Но при этом в музейных коллекциях есть очень много хасите, которые маленького размера, и явно носила их маленькие девочки. То есть возникает такой диссонанс. А кто же носил? Женщины или взрослые, или совсем маленькие дети? И тут необходимо обозначить такой вопрос. Во-первых, в более позднем варианте, как я уже не раз сказала, данные перевязи носили статус как бы хранения, то есть обережный статус. И, скорее всего, у маленьких детей они присутствовали, эти перевязи, подвески. Были небольшие бути, куда как раз-таки просто перевязь с небольшим карманцем, куда вкладывались. Были перевязи по типу хасите, куда нашивались разные интересные небольшие монетки, либо какие-то памятные вещи в семье. Хотела бы обратить ваше внимание, у нас есть коллекционер Гульшат Нугайбекова. Они, по-моему, из ГТРК сняли цикл небольших передач, где она рассказывает о своей коллекции и немножко рассказывает о традиционной культуре. И что интересно отметить, у нее в коллекции есть небольшое детское хасите советского периода, которое шито из гимнастерки ее отца, где присутствуют пуговки, какие-то значки советского уже периода. То есть какие-то важные вещи для семьи, которые она хотела носить. То есть об этом мы с вами тоже не должны забывать. Как бы получается трансформация. Если более ранние варианты именно городской знати, это металлические хасите, которые носили статусный характер, то уже более поздний вариант – это уже скорее обережный характер, который носила как молодая маленькая девочка, молодая девушка, так и взрослая женщина. Но тут возникает уже другой вопрос.
Если вы сегодня посмотрите, придете на Песчаный базар или Великий, которые прошли совсем буквально недавно в августе, то те девушки, женщины, которые надевают а-ля традиционные костюмы, чаще всего хасиде надевает поверх камзола. Но на самом деле, скорее всего, все-таки хасиде носили под камзолом. Его не выставляли вот так вот на показ. Все-таки там был ол-кара, то есть то, что ее охраняло, и это было скрыто от людского глаза. Другой вопрос относительно хасиде. Как же его носили? Справа налево или слева направо? Что вы об этом слышали? Давайте. Слева направо. Все верно, слева направо. Но интересно отметить, что в официальной литературе нигде не написано, почему слева направо. То есть везде все исследователи и этнографы пишут «носили слева направо». Потом мы видим в большом количестве в последнее время вышедшего в открытый доступ фотографии, где женщины, девушки носили его справа налево. Кажется, неправильно, все же исследователи так писали. Тут, может быть, почему? Во-первых, необходимо понимать, что техника несовершенна. Очень часто, когда фотографировали, изображение накладывали, чтобы перенести со стеклянного носителя, оно переворачивало зеркально. То есть это одно из предположений. Во-вторых, необходимо понимать, что, например, некоторые информанты рассказывают, что именно в моем селе было характерно так. Мы носили справа налево. Почему-то. Они не отвечают. Может быть, это какая-то локальная особенность. Но тут, как раз-таки, посмотрев ту самую небольшую лекцию Гульшат Нагабековой, признаюсь, всегда интересно смотреть новые материалы. Она высказала предположение, что мы всегда рассуждаем во время своих лекций, почему же именно право. Ну, во-первых, при леге левая рука нечистая. У меня все время свекровь ругает мою дочку, которая у меня левша, похоже, рожденная. Левой рукой не кушай, левой рукой не трогай. Правая рука с правой стороны ол-кара. Правой чистой рукой трогать. Мне понравилось ее это предположение. Оно вполне имеет жизнь. Почему бы нет? Логику, да, согласна. То есть оно вполне, то есть у нас получается с левой стороны действительно сердце, то есть оно вот так вот слева, с левого плеча на правую руку. То есть как бы тут, скорее всего, какой-то религиозный контекст, безусловно, он играет роль, и утилитарный. То есть какие-то такие особенности, обратите внимание, мы сегодня с вами все время говорим, вроде бы религия, вроде бы нет. Вроде бы утилитарность, а вроде бы красота. Оно все время будет прослеживаться в основах традиционной культуры. Те самые мои ювелирные бляхи или элементы украшений. И уже до этого я вам говорила, что они были разнообразны по форме, но при этом также они были разнообразны и по декору. Перед вами показаны небольшие караницы. Чаще всего они были в виде небольшого прямоугольничка, либо могли быть квадратный прямоугольник, либо тубус, куда вмещались небольшие листочки. Это всего, скорее всего, был не полный кора, а небольшой листочек, сложенный в несколько частей, либо скрученный. Эти каранцы, как еще до этого я говорила, нашивали как на хасите, так могли и верхней части тезме нашивать, ближе к голове. Да, конечно. Каранец, она совсем маленькая, учитывая, что печатание Корана в начале 19 века было начато. До этого, то есть его что, вилки, буквы? Я же говорю, там его не переписывали. Полного Корана никогда не было. Это были молитвы, да. Причем даже не сура могла быть. Просто какое-нибудь пожелание, чтобы все было хорошо. То есть оно было разнообразно. Когда он вскрывает и смотрит, там вплоть до того, что там мог быть небольшой кусочек дерева. То есть не всегда это была небольшая бумажка с изречениями из Корана, либо благопожеланиями. Вот. То есть как бы и такое присутствует. Эффект плацебо получается. Можно сказать, да. И очень хорошая фраза «эффект плацебо». Почему? И сейчас скажу, потому что, иначе потом забуду. Очень часто в татарских украшениях присутствуют гемы. Гема – это камень, на котором высечено какое-то слово, либо изречение, либо узор. И когда однажды я была на лекции Лили Ильины, забыла фамилию, в общем, она была главным хранителем Национального музея, она рассказывала об украшениях и отметила интересный факт. По-моему, в подвеске, либо в какой-то из подвесок была гема от
какого-то русского украшения. Красиво, изящно, почему бы нет? То есть зачастую не всегда носители представляли, что же было написано. То есть и такое присутствует. То есть это тоже необходимо отмечать. Очень часто, когда сейчас читают, что же было написано в тех же самых изречениях, либо в печатях, написано с ошибками. Либо, когда делали насечки, гравировку, переписывали множество раз. Какая же была техника у татарских украшений? То есть мы с вами будем немножко скакать. В принципе, с тканевым украшением закончили. Это у нас в основном изю и та же самая хасите. Техника была разнообразная. Это было и литье, это была и чеканка, это была и филигрань. Причем филигрань тоже была разнообразная. Это могла быть и ткань, когда из проволочки скручивали само украшение. То есть каждая маленькая проволочка представляла из себя законченный элемент. Причем филигрань тоже была разнообразная. Посмотрите, вот здесь не очень хорошо видно, но понятно, что есть объем. То есть бугорчатая филигрань, когда тоненькая проволочка накручивалась в виде конуса. Она очень сложная по исполнению. Почему? Когда нет основы, и конус накручивается по кругу от самой широкой грани до самой узкой, она может провалиться. Соответственно, само уже украшение будет, как сказать, вот этот элемент будет утерян, его нужно заново повторять. Зернь тоже присутствовала в украшениях. Если вы сходите в Национальный музей, то вы увидите ту самую знаменитую подвеску-уточку, подвески височные как раз-таки, которые еще идут к нам из болгарского периода, и именно тогда появляется зернение. Когда я разговаривала с Равкатом Мухаммедшиным, это один, наверное, из знаменитых ювелиров настоящего времени. Можно сказать, даже он один-единственный, потому что в последнее время настоящие ювелиры – это большая редкость. Это сложное по исполнению ремесло, достаточно трудозатратное и дорогое. И, к сожалению, очень часто, когда молодые ребята заканчивают техникум, они не продолжают заниматься. То есть они закончили техникум, и все. И на этом заканчивается их деятельность именно в ювелирном деле. И вот он мне говорит, для того, чтобы повторить вот эту височную подвеску, мне потребовалось 3 месяца только понять, как вот эти вот маленькие бусинки друг на друга наложить. То есть настолько оно было сложное по исполнению. В целом зернь, она была не так часто распространена, как та же самая ажурная филигрань. При этом мы с вами должны понимать, что ажурная филигрань – это дорогое ювелирное украшение из ажурной филиграни. Если мы говорим про сельское украшение, то чаще всего это чеканка или литье.